Мы ночуем в палатке, вокруг сосны, романтика. Ночью он говорит: ты не спишь, ты как трактор храпишь. А потом сам начал пыхтеть так, что какой-то бобр на улице, а может быть лиса. Видимо, испугалась и уронила мусорный пакет у палатки. Утром я проснулась с прищепкой на носу. На третий день собрались домой, но за 2 дня сна с прищепкой уже опух. А он достает телефон и показывает скрин. Вот, друг из спортзала посоветовал. На Валберес есть расширитель для носа. Снижает храп с первого применения, мягко расширяет носовые ходы, устраняя причину вибрации. Помогает лучше высыпаться. За счет свободного дыхания сон становится глубже и спокойнее. Не вызывает дискомфорта, сделан из мягкого гипоаллергенного материала и не мешает спать. Безопасен для ежедневного использования, не натирает и не травмирует слизистую. Подходит и мужчинам, и женщинам. Универсальный размер и форма. Артикулом делюсь в комментариях.